Концерт под открытым небом. Симфонический оркестр Запорожской областной филармонии отыграл праздничную программу для всех горожан и гостей города. Приурочили ее к 20-й годовщине Конституции Украины. На каскаде фонтанов «Радуга» музыканты исполнили украинские народные мелодии, а также композиции из различных фильмов. Продолжился праздник фестивалем электронной музыки. Конституция – наш праздник. Хотим поздравить всех жителей города, что мы гордимся, что мы украинцы, да? Да, мы хотим пожелать, чтобы Украина расцветала, чтобы дух наш не падал, чтобы прекращалась война и